Привет, друзья! Знаю, что многие из вас полюбили рецепт шоколадных шишек. А сегодня предлагаю приготовить новые шишки. Сосновые, зеленые и очень ароматные. Без красителей и форм. Быстро и просто. Возможно, именно этот рецепт пригодится вам в предновогодние и рождественские дни. Для вкуса, цвета и аромата нам потребуются листики мяты. Они должны быть чистыми и сухими. Добавляю сахар и все пробиваю блендером до однородной массы. К получившейся массе добавляю яйцо и сливочное масло комнатной температуры. Все хорошо перемешиваю до однородности. Должна получиться вот такая мягкая масса. Всыпаю сюда немного просеянной муки, разрыхлитель и все хорошо перемешиваю. Добавляю остальную муку и замешиваю очень мягкое тесто. Если тесто будет сильно прилипать к рукам, то постепенно добавляйте по 1 чайной ложке муки, но помните, что тесто должно оставаться очень мягким. Кладу тесто в пакет и убираю в холодильник на 10-15 минут. После охлаждения достаю тесто из холодильника. Отрываю небольшие кусочки и скатываю шарик размером чуть меньше, чем грецкий орех. Рукой раскатываю и придаю продолговатую форму с зауженным концом. И обратной стороной ножа делаю полоски. Руками немного подравниваю и как бы удлиняю шишку. Перекладываю на противень, застеленный бумагой для выпечки. Так формую все печенье. И еще один важный момент. Если у вас на кухне очень жарко, то противень с шишками-заготовками желательно держать в более прохладном месте, например, на балконе, у открытого окна или в холодильнике. Так тесто не будет нагреваться, и потом шишки при выпечке не потеряют свою красивую форму. Выпекаю печенье в разогретой до 180 градусов духовке примерно 10-15 минут. При правильной температуре во время выпечки печенье не должно потерять свой цвет, не должно стать коричневым, а донышки остаются светлыми. Чтобы сохранить объем и рельеф, присыпаю шишки сахарной пудрой в вертикальном положении. Печенье получается красивым, оригинальным, необыкновенно вкусным, с приятным освежающим ароматом. Приготовьте такое печенье для семейного чаепития, чтобы порадовать своих близких. Приготовьте такое печенье для гостей, чтобы их удивить. Также такое печенье можно упаковать в красивые коробочки и подарить родственникам, друзьям, знакомым
на новогодние и рождественские праздники. Друзья, удачной вам выпечки, всех благ вам, всего вам самого доброго и до встречи в новых видео.